Привет, вы на канале Ульяна Модис. Я расскажу вам все по-быстрому. Мы сейчас, были в лесу. Вот он. Мы набрали 3 кошика. Один папа очень много маслят. Второй мы с мамой разных сыроежек. Там подберезовики. Бабушка то же самое набрала. Я очень по-быстрому. Видео очень короткое. Простите, что я не смогла снять вот все вот это вот, как мы ходили, как мы собирали грибы. Может, когда-нибудь, когда мы еще раз поедем, то я точно вот где-то сниму пару минут, если позволит память на телефоне, вот по-быстрому сниму, как мы идем и находим немного грибов. И вот сейчас мы подходим к машине, и я вам покажу грибы. Я сейчас немного быстрее, потому что память может не позволить. Вот машина, и вот что мы собрали. Я наводил руки ветрой кошек. Тут мама фотографирует, находит даже машины. Тут вот даже лисички. Бабушка сидит в машине. Пока мама не Вот. разбила. Вот. Вот такой вот большой. Вот еще есть вот такой вот маленький, прикольненький. Итак, все по-быстрому. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.